In 1480, Moscow's army, led by Ivan III, faced off against the Mongols across the banks of the Ugra River. But the Muscovites, armed with guns, were too much for the Mongol army. When the Mongols realized reinforcements weren't coming, they retreated. Now Ivan III was free to pursue his ambitions to expand Moscow even further. Despite the rapid rise of Moscow, it was still a vassal of the Mongol Empire. But after the stand at the Ugra River, Ivan III's ongoing refusal to pay tribute antagonized the Mongols. Yet, retribution never came. Cracks had developed in the highest levels of Mongol rule, and the Golden Horde shattered into smaller khanates, beset by infighting. So Moscow was left free to expand. Ivan III continued taking control of smaller Rus' principalities by any means necessary. Some had been ruled for over 100 years by an historic enemy, Lithuania. Ivan III was determined to take them back. By 1500, he had turned Moscow into more than just a city or a state. It was an entity that he claimed represented all the Rus' people. Ivan's successor, Vasily III, would fight to take back the lands from Lithuania that he believed belonged to Moscow. Grand Prince Vasily III dispatched his Rus' army to Lithuania. His goal, to capture the fortress of Smolensk and expand Muscovy's influence. The Rus' needed a strong position,
from which to prepare for their assault on Smolensk. If the Rus could secure each village, they would have use of its military buildings. They needed to choose carefully which village to take first. The Rus took the first village, giving them a base from which to advance. The village of Vyazma had supported Smolensk with well-equipped infantrymen. Приготовляйтесь и наказы исполняйте. Готов, есть в службе. Приготовляйтесь и воин. Выступайте доблестно, воине. Повинуйте. Готовы, есть. Потрудитесь. Дайте мне работу. Сие построю скоро. Я построю сие. Прийти надо на поспор. Таков наказ есть. Сейчас. Восстанете, воине. Базаратаи, базаратаи, скачите купно. Приготовляйтесь и наказы. Выступайте доблестно, воине. The Rus advanced, taking a second village. The village of Yelnya had a long history of archery expertise. Я построю сие. Слушаюсь.
Иди трудницы, надо мне сюда. Надо слушать, надо. Трудитесь, надо. Сие построю скоро. Начинаю строить и сейчас. Что накажете? Начинаю строить и сейчас. Сие построю скоро. Дайте мне работу. Начинаю строить. Что накажете? Готов, если потрудитесь. Иду, трудитесь в поле. Сделано будет. Я построю сие. Слушайте все. Идем. Надо бы найти нам. Добро. Люди, трудитесь, а приуготовляйтесь. Построено есть. Радость велей. Наказ слушайте надобно. Ожидаю наказ. Скачу на брешь. Поревник готов нас. Направляю все, куда велено есть. Иди, трудницы, надобне суть. Укажите цель. На месте будем скоро. Поревник готов наступать. Добро есть. Ладно есть. Сделано будет. Коня седлом есть. Поревник готов. Скачи, родимая. Лук поспешен есть. Приготовляйтесь и наказы из часов велите. Сейчас исцелим. Трудитесь, а надобно. Сие построю скоро. Ожидайте наказа, лучницы. А притом дорого! Готов повиноваться. Ворог нападает! Сделано будет! Ой, не безболный наказ. Что накажете? Начинаю строить и сейчас. Время действовать. Наказывайте! Идти надо на посмотр. Таков наказ есть. Исполнено будет. Готовы будете войти. Исправляю!
накажете? Слушайте все. Копаю присно. Трудитесь надобно. Что накажете? Все, я построю скоро. Готовы, если потрудитесь. Что накажете? Как прикажете. Начинаю строить сейчас. Ожидайте наказа. Идите, лучницы, поскор. Приготовляйтесь, слушаюсь. Приготовляйтесь, наказы исполняйте. Исполнено будет. Бой не наказа ожидает. Учите надо про бой. Все трудницы надо будут кровь не брать. Время сейчас. Базарат, направляйте, куда наказаны есть. Возродай, скачите купно. Приготовлюжите ранец. The Rus now controlled three outlying villages. The village of Roslavl was strong in the training of cavalrymen. Controlling the outlying villages gave the Rus army a wealth of resources, allowing them to begin planning their assault on Smolensk. Two vital trade routes kept the fortress of Smolensk well supplied. So long as these routes remained active, the Lithuanians could launch counterattacks against Vasily's forces. A Rus ally had stationed cannons in the village of Krasny. If the army could get to the village, they could add the cannons to their arsenal. Готово, если потрудитесь. Повинуюсь, а не есть добродетель. Одна. Сие построю скоро. Слушайте все! Надо бы на путь идти. Я построю сие. Готовы будете, воины! Останете, воины! Служите, Рамьеса! Выступайте доблестно, воины! Идти надо бы на поскору, таков наказ есть! Поведу вы.
the Rus were unable to eliminate all the Lithuanian traders. The well-supplied fortress launched an attack. Выступайте доблестно, воины! Долг несть бремя! Восстанете, воины! Поведу вы! Идти надо на поскору, таков наказ есть! The Rus were nearing the village of Krasny, where Vasily's ally had stored a stockpile of cannons. However, Lithuanians had already captured the village and had it closely guarded. Накажете? Внимните! Ожидайте на желание ваше есть закон. Мы сделаем. Дали нам наказ. Идти надобно. Добро есть. Разведу все, як прикажете. Готов, если сполна. Ватники на брань устремляются. Ватники готовы к бранису. Повинуюсь с честью. Наказы новые судьи. Приумятия! Наступаем! Наказ наш. Наше дело про... Наказ новый! Оружие судьи! Ахники готовы к пронесу! Повинуюсь с честью! Слушают наказ. Ладники, держите ряды. Готова служить. Поняла, иду туда. Стройте надобно. Слушайте все. Сейчас наказы будут. Будет для меня приказ. Слушайте все. Новые наказы суть. Блюду, аще построено, будь ты справна. Наказывайтесь.
сделаю все. И все готовы есть к наступлению. Исполняем. Наказы слушайте, воины. Ватники, скрядитесь честью, мужи смелее. Набрать ладьбу. Войны, вас восстанете. Слушайте, воины. Послушайте. Уничтожите, прикажете. Пушки меняют место. Ватники готовы, оружие готово к броне. Одна брешь, ватники. Грядите, чистите. Какие наказы для орудия, суд? Стройки разрушения. Наши забраны. Ватники готовы к брать, повинуюсь, а не прикословен. Приготовляйте оружие! Служи наказ, уразумев. Часо накажете.
The ruse took hold of Krasny, adding a battery of cannons and a valuable research center to their forces. Слушайте все! Новые наказы суть! Сделаю! Исполню наказ ваш! Стройте надобно! Добро! Орудие осады исполнено будет! Слушайте все, новые наказы суть. Орудия осадные готовы к брани. Каков? Немедленно скачу на пряж. Отправляюсь немедля. Вижу ворогов! Где суть? Ищу помощи! Сокрушают ны! Немедленно скачу на брешь! Ватники слушают, на брешь лать! Какой оказ ясен есть ник! Вать, на брешь к славе латники! Честь в повиновении есть! Всем долг свой! Ватники, держите ряды! На брешь латники! Честь в повиновении есть! The Rus destroyed the Lithuanian supply caravan, beginning the process of starving out Smolensk. If the Rus could stop all the supplies, they would ensure the army within Smolensk remained weak and unable to send out attacks. Наше дело, минуюся непрекословие! Немедленно... Она несут на брань! Наказ ваш! Латник, обрежь латники! Обрежь латники! Противный обрежь! Лицов есть отдохновение! Часо накажется! Латники на брань устремляются! Не без вас! Сейчас! Тихо! Приказы новые будут сейчас! Идите за орудием войны!
Машина есть. Наказ уразумев. Слушайте все, сейчас наказы будут. Возведу все, як прикажете. Наше дело правое есть. Ладники, держите ряды. Позарадая третий противника! Снято приканы! Орудия усадные, куда добро дело делать? Готов, двигайтесь. Ладно, есть. Vasily's men cut off the western trade route, tightening their grip on Smolensk. Каков наказ есть? Готов есть сполна. Уразумев. Повинуюсь наказа. Войны ваши готовы. Есть сон, есть вдохновение. Построен. Готовы ясны действовать. Будьте готовы. Наказ исполнен. Покоряюсь. Воины, поспешите, зело. Течите скоро, вельми. Готовность полная есть. Да ощутят гнев наш. Ватники, следитесь честью, мужи смели. Оружие, распишите, воин. Служите! Готовность, поп, наказы исполнены будут. Орудию, воины идут за орудиями. Пора, уходите. Воины, тихо! Идите, ноги не волочите. Ежели прябудет, стрелять и начну. Ожидайте наказа. Ежели прябудет, стрелять и начну. Приготовляйтесь, братья мои! Воины, наказ новый есть. Течите скоро, вельми. Стреляю в противника! Показывать! Она не братья! Наступаем! Догоняй! Покоряйся воле вашей. Благодарю, кто служит делу право. Лучники, на парни ваши, которые на прячете. Слава кружайте! Отряхните ноги! Слушайте наказ, лучники! Орудие сделано будет. Будьте... Поспешите, зело. Брюга-то прям. Ой, не ожидайте. Ожидайте. Идите, ноги не волочите. Поспешите, зело. Готовы ясны действовать. Будете надобно, воини. Несть сон, несть. Слушайте все, сейчас наказы будут.
Есть сон. Внемлите. Часу накажете. Возведу все, яко прикажете. Идите, ножи не влачите! Течите с горы, Эльби! Готовность полная есть. Блажен, кто служ гряду путем. Внемли, идем по спору все. Возведу все, яко прикажете. Готов, есть к делу новому. Строите надобно. Наказывайте, сделаю все. Блюду, аще построено будет исправно. Слушайте все, новые наказы суть. Блюду, аще построено будет исправно. Слушайте все, сейчас наказ. Готов, есть к делу новому. Строите надобно. Ой, мсту дают нам, да на месте не стоит. Ватники на брань устремляются. Честь в повиновении есть. Уничтожите, прикажете. Ой, боится выстрела! Ватники слушают наказ! Слушайте! Победа славнее! Повинуюсь исчезнию! Избирайте время для выстрела. Направляйте, приступаю по скору. Поднять на брешь орудию с переносим. Готовность полная есть. Надо на дело делать. Исполнено будет. Дождь ручат гнев нас. Получим на брешь. Мыслите отчасти. Есть сон, есть отдохновение. Строите надо.
лесу люблю трудитесь. Приказ любые исполнил.
готовность сделана будет. Часон окажет наказ, ясен есть, Ми. Наказ новый есть. Отдохновение было на воздушие. Каков наказ есть? The thunder of Rus' firepower, and the force of overwhelming numbers, the army had breached the mighty walls of Smolensk. All that remained was to eliminate the Lithuanian army in the city itself. Oh,
готовно переносим орудия. With the capture of the mighty fortress of Smolensk, Grand Prince Vasily III had succeeded in retaking the ancestral lands of the Rus'.
Muscovy's rise to dominance was gathering pace. Yeah.